Ну все, добрались до Чулыма. Вода высоченная, просто высоченная. Плесы все затопленные, посмотрите. Это вообще что-то с чем-то. Но вроде бы как не сказать, что она сильно грязная. Значит, рыба будет видеть приманку. Но вода гораздо выше нахрен, чем мы были в замечательном августе. Вот такая высокая вода. Обалдеть. Просто обалдеть. Добрались до Чулыма. Вода высоченная.